хочу на море, не стану хулиганкой. Спрошу завтра на работе, не дадут ли мне отпуск. Конечно, поезжай. Что? Ожидание. С ума сошел. Работать будешь, пока кони не двинешь. Штаб вроде бы пытается нам условия работы улучшить. Я приказываю тебе приступить к особому заданию отдых. Ага, огромный. Успокойся. Океан! Меня точно ждет приключений. Какая же нас ждет каюта? Похоже, мы ошиблись и зашли в тюрьму. Великое приключение Ани ждите в следующем выпуске. На двухэтажной кровати я еще не спала. Верхняя полка будет моей. Папа, давай скорее корабль осмотрим, пока он не затонул. Хватит всех пугать! На случай нападения террористов стоит проверить подозрительных личностей и запомнить устройство корабля. Папа, тебе не весело? Я приказываю тебе приступить к особому заданию отдых. Я должен отдыхать. Пойдем-ка в цирк! Папа странный.